Цікаво, а які думки виникають у вас, коли ви чуєте слово сполучення Нічна дорога особисто у мене це Night Road клаб, а саме байкерський клуб в Борисполі. Сьогодні ми тут, аби послухати чудові виступи рок музикантів і ми святкуємо разом з телеканалом Бориспіль. Пряд балака караз так szeptałam mnie, po goblę zamęczę Самый вот такие заговор Ну это, наверное, исходило э, из души, как бы. Так как э, сам байкер э, люблю ездить на мотоцикле и, э, в общем, то мысль эта зарождалась давно и ну так получилось, что, что создали такое заведение вдруг э, байкер в таком вот направлении. Ну, вроде бы, как получилось. Какая музыка, кроме року, еще звучит у вас? И че приходят сюда люди не байкеры? В основном никогда и никакая, кроме рока. Это концепция заведения, здесь звучит только рок-музыка. Скажите, пожалуйста, какие до вас приходят гости? Лишь байкеры или нет? Гости к нам приходят разного формата, и байкеры, ну байкеры в основном приезжают, когда сезон, когда теплая летная погода, тогда они к нам заезжают, а так ну, как бы разного формата посетители, начиная от юных гостей, там лет 16, 17, 18, заканчивая там людьми, которые родители не годятся. Ну, и так, менеджеры среднего звена, то есть, публика разная. Скажите нам, будь ласка, декілька слів про то, что сегодня відбувається в этом закладе. Сегодня в нашем заведении рок-концерт, шикарнейший рок-концерт. Концерты у нас проходят каждые выходные, пятницу и субботу, даже иногда и воскресенье. Они разлетятся, как звезды, мне кажется, где-то недалеко. То, во что верил, чем я буду предан, так просто встать в полный рост, чтобы крикнуть, вот оно счастье. Какие ваши планы на моих какие концерты надали дальнейших годах для Ну, на следующие выходные у нас будет играть группа Intim Rock Party, вот так, да. И ну, каждый выходный будут еще какие-то рок концерты. Мы сейчас планируем их. А вот, например, Новый год к нам приедет Игорь Горин из Москвы, группа Chili Bombers, то есть достаточно крутая группа, так что ждем в гости, приходите. А с приводу интимпатии, это уже меня зацикавило, это вот на самом перед так оно и есть, или это просто такие фэшн-назва? Ну, мне кажется, что он, э, мы создадим какую-то интимную обстановку, то есть зажжем свечи, ну что-то вот в этом плане. В общем, все о ней расскажу, придется прийти и посмотреть. Під кінець вечора майже кожен вечір стаються якісь кумедні моменти, моменти, тому що ми в основному виступаємо в барах, де продають спиртне, і тому воно знаєте, майже кожен вечір. Якщо ви сьогодні залишитесь до кінця, я думаю, що вам буде щось зняти і ну, не буде, що конечно, показати вашим телеглядачам, але на YouTube буде що викласти. Сіть лас, який стиль музиці ви полюбляєте?

Я а позе не достала... А звидки почалось це захоплення Муза, можливо, Да не, ну просто хотелось девчата нравиться в детстве, да. А потом уже якось проникся цей идеей, ну и все, и понес, понеслось да. Балавас, башко сладкий слась, сладкий тепле ветер, стукає слаба. Ви часто взагалі виступаєте, даєте концерти в таких от закладах. Тут, ну, майже кожен місяць, ну якщо про мене мова, то майже кожен місяць ми в найтроуті нас запрошують. Ми з радістю погоджуємося при... Вам подобається? Ну, як би не подобались, не, не ходили б сюди. Спасибо. короче говоря, удачу людям. Да. Брали сама гитару. Ну, ну, э, э, как бы пацаны играли, короче, на гитарах, да, но ну, я научилась есть побажание для всех присутних сегодняшних и взагалі да да но у меня это само у меня на самом деле одно это счастье Тоже у меня любимый аккорд. Ну, этот, наверное, как думаю. Майже північ рок-концерт збігає до свого кінця. Ми були в Пабі. Будемо з нетерпінням чекати наступних концертів та виступів співаків і музикантів. А ви дивились телеканал Бориспіль? З вами була я, Олена Скриник. Святкуємо разом з телеканалом Бориспіль.